Уважаемые дорогие наши избиратели, дорогие журналисты, сегодня нас побудило встретиться с нашими избирателями, используя возможности Рады с тем, чтобы высказать позицию касательно добровольного объединения громад, ранее принятого нами закона. Вчера буквально ко мне, как к народному депутату Украины по 142-му избирательному округу, было массовое обращение, в том числе жителей рабочей группы Районного совета Белградского района о своей позиции по объединению громад. Я не буду много времени занимать, хочу просто остановиться на двух тезисах. Первый тезис ⁇ мой депутатский запрос, который был направлен 10 апреля на предмет того, чтобы Кабинет министров направил соответствующую группу, группу разработчиков, тех людей, которые видят перспективы объединения громад и могут ответить на те вопросы, что после объединения громад, насколько и когда экономический потенциал той или иной громады оживится, создадутся ли рабочие места, не будут ли в перспективе разорены школы, детские сады и вся инфраструктура. Еще раз обращаюсь к Кабинет министров с тем, чтобы в ближайшее время направили соответствующую группу специалистов с регион Бута для того, чтобы встретиться с избирателями 142-го избирательного округа. Я думаю, мои коллеги меня поддержат с тем, чтобы мы совместно, встретившись с сельскими головами, с жителями наших районов, могли ответить на те вопросы, которые их интересуют. Уважаемые коллеги, Виталий Боровиненко, 141-й избирательный округ. Тоже хотел бы сказать несколько вопросов по этой теме. К сожалению, происходит так, что добровольное объединение, добровольно можно взять слово в кавычки, потому что по ряду областей мы видим десятки обращений сельских советов, абсолютно формальная работа, фактически из-под палки загоняют и пытаются создать те структуры на базе сельских советов, которые не учитывают в том числе национально-культурные особенности тех или иных районов, в частности, Одесской области. Уже завтра на согласительных комиссиях Одесского областного совета тот проект, который разработан, будет пытаться провести через сессию областного совета. Обращаюсь опять же, поддерживая Антона Ивановича, к министров, отреагировать на те многократные обращения, которые были. Это касается не только Одесской области, а и ряда других областей, где, к сожалению, эта реформа приводит не к позитивам, а только к личному возбуждению наших граждан. Поэтому призываю к министров отреагировать на наши обращения и прислать тех разработчиков, которые объяснили бы на практике, как реализовать этот закон. Я присоединяюсь к моим коллегам, я депутат мажоритарщика 140 округа Одещина, и у нас происходят те же самые вещи. То есть, когда самое главное в этом законе, который мы здесь принимали в Верховной Раде, это написано «добровольное объединение громад». Что такое добровольное? Это только когда люди проведут сходы, пообщаются и дадут свои предложения, кому как они будут присоединяться. Что сегодня происходит у нас, в том числе на 140 округе? Никто ни с кем Никто никого не собирает, никто ни с кем не советуется. Я даже как депутат Верховной Ради на этом согласительном совете, даже мне слова не давали. Как могут дать слово обычному сельскому голове, голове обычным людям? То есть я бы тоже присоединился еще раз своим коллегам и попросил бы, в первую очередь, наверное, конечно, депутатов областного совета, когда будет областной совет, отнестись к этому, ну, неформально, а посмотреть, есть ли предложение от сельских селочных голов, от людей, какая, какая форма будет это объединение. Хотелось бы, чтобы это объединение действительно было добровольным, и чтобы оно дало возрождение Украине, и чтобы наша Украина возродилась под этим добровольным объединением громад. Спасибо. Я хочу еще добавить буквально от своих коллег, особенно от Юго-Одесской области. Сегодня собрано более 50 тысяч заявлений, обращений, подписей в адрес Кабинета министров, Министерства транспорта о необходимости решения одной из самых главных проблем – это дороги Одессы-Рени, которые практически нет, уничтожены. Такого никогда не было за всю историю проживания там, в нашем многонациональном крае. Мы, жители Одесщины, в ближайшее время приедем сюда со всеми этими подписями и вручим их Кабинету министров Министерству транспорта. И надеемся и верим, что не только они примут эти обращения, а отреагируют конкретно по решению одной из самых главных проблемных вопросов, это дороги Одесса-Рени, которая ведет за межи, скажу так, это дорога в Европу.